Здравствуйте, уважаемые телезрители! В студии Арифа Кабба мы вновь собрали для вас самые важные события и тенденции вокруг Абхазии. Все, что актуально на данный момент, что касается нас прямо или косвенно, или влияет на имидж республики. Итак, начнем. Может ли стать Минск новой Женевой для международных дискуссий по безопасности на Южном Кавказе и что из этого будет следовать? Эта тема была поднята в обществе после того, как на своей пресс-конференции президент Аслан Бжания заявил следующее, цитата: «Минск мог бы стать нейтральным местом, где мы могли бы проводить дискуссии по безопасности на Южном Кавказе. Это одно из направлений работы, которое необходимо продвигать». Напомним, что женевские дискуссии по стабильности и безопасности в Закавказье в последнее время несколько раз откладывались. За прошлый год проводились лишь единожды, а в последний раз сопредседателем женевских дискуссий вообще было отказано во въезде в республику. По итогу пресс-конференции президента на сайте МИД республики появилось сообщение, декларирующее новые внешнеполитические инициативы ведомства. Среди них обозначены формирование стратегического механизма консультации Сухум-Москва-Минск. Минск мог бы стать альтернативной площадкой для переговорного процесса по безопасности и стабильности в Закавказье, сказано на сайте ведомства. В МИД республики также считают необходимым, цитата, создание нового института, отвечающего за разработку и реализацию реформ. В его рамках особое внимание будет уделяться международному сотрудничеству в сфере цифровизации. К диалогу приглашены все инициативные сограждане, отмечены на сайте внешнеполитического ведомства страны. Между тем, другая животрепещущая тема была затронута в ходе видеомоста Сухум-Минск, в котором, в частности, говорили о давно обсуждающемся в некоторых экспертных кругах вопросе союзного государства. В ходе видеомоста министр Инал Ардзинба сказал, что, по его мнению, цитата, «никакого ущемления национального суверенитета во вступлении в союзное государство нет и не будет». Он подчеркнул, что участники союзного государства – это равноправные субъекты международных отношений. Цитата: «Союзное государство – это прежде всего экономика и безопасность, как раз то, что происходит сегодня между Россией и Белоруссией. Никакого ущемления национального суверенитета мы не видим, его и не будет, мы уверены. Любое интеграционное объединение развивается на принципе суверенного равенства государств. Это фундаментальный принцип международных отношений», цитирует главу МИДа «Спутник Абхазия». По мнению Ардзинба, формирование механизма трехстороннего сотрудничества Абхазия, Россия, Белоруссия входит в национальные интересы. Цитата: «У нас очень много вопросов торгово-экономического, инвестиционного характера безопасности. Мы хотим укреплять нашу безопасность, мы не хотим, чтобы над нашими головами летали боевые дроны, как это происходит в Карабахе. Поэтому, конечно, в наших интересах укрепление вопросов безопасности. Торгово-экономические связи с Россией и Беларусью – это возможность для нас улучшения качества жизни для наших граждан, создания рабочих мест», сказал он в ходе видеомоста. По словам Ардзинба, правительство Абхазии находится на стадии интеллектуальной разработки участия в различных интеграционных объединениях. Сегодня в рамках нашей передачи в интервью с политологом Наталой Акаба мы обсудили итоги встречи двух президентов в Беларуси, перспективы Минска как новой площадки для дискуссий по безопасности на Южном Кавказе и некоторые другие вопросы. Смотрите сейчас это интервью. Здравствуйте, Наталья Нуриевна. Мы рады вас приветствовать в очередной раз в нашей студии. Добрый день, приятно здесь находиться. Наталья Нуриевна, прежде всего мы хотели бы поговорить с вами о разных темах, но прежде всего о том, как, по-вашему, каковы главные итоги встречи двух президентов в Минске, встречи Аслана Бжания с Александром Лукашенко. Как вы на это все смотрите? Ну, мне кажется, что это будет способствовать деизоляции Абхазии, и что если мы с ними будем хорошо общаться, то это позволит нам улучшить имидж Абхазии на постсоветском пространстве. Я бы хотела, чтобы мы общались и с другими республиками бывшего Советского Союза, которые против Абхазии ничего никогда не говорят. Например? Ну, Узбекистан. Вы же знаете, что у нас в Абхазии очень много узбеков находится. И это означает, что Узбекистан не может плохо относиться к Абхазии.
Так что я думаю, что, ну, и, может быть, и другие республики бывшего Советского Союза будут готовы с нами как-то общаться и, может быть, даже и со временем признать нас. Вы знаете также, что в обществе есть довольно критические также мнения на этот счет. Очень многие считают, что зачем ездить, зачем общаться, зачем встречаться, если они не признают. Зачем нам это нужно? Как вы относитесь Ну, к вы такому? знаете, я с этим не согласна. Насколько мне известно, вот в международном праве существует такое понятие признание де юре и признание де факто. Фактически, вот сейчас можно сказать, что Белоруссия после того, как Лукашенко приехал и общался с нашим президентом, и потом пригласили нашего президента и министра иностранных дел в Минск, это означает, что они нас де-факто признали, и тем более они готовы с нами налаживать экономические и культурные отношения. И, наверное, вы знаете, что в декабре 2022 года произошел форум, экономический форум, но это был не первый, это 8-й экономический форум был, и впервые в нем принял участие абхаз, это Олег Барциц, это торговый представитель Абхазии в московской диаспоре, и он там выступал, и он высоко оценил вот то, что мы, ну, в смысле, то, что он участвовал в этом форуме, и они, то есть Минск решил открыть торговый дом Абхазии в Минске. Это уже о многом говорит. Это значит, они нас не игнорируют, а хотят с нами развивать отношения. А все-таки, если говорить о признании де юре, после вот этих всяких контактов экономических, да, в сфере культуры, различных контактов, как вам кажется, может ли это тоже как бы стать, скажем так, это иностранное слово, но очень сейчас популярным триггером для признания юридического? Мне Да? кажется, что да. Ну, вообще, конечно, очень многое зависит от международной ситуации и от того, какими будут отношения между Россией и Белоруссией. Если они будут такими позитивными, как сейчас, то я думаю, что у нас будет больше шансов для того, чтобы нас Белоруссия признала де юре. И, кстати, сам Лукашенко это не исключал. Еще такой вопрос. Сейчас заговорили, в том числе на последней пресс-конференции президента, говорилось о том, что Минск может стать такой альтернативной площадкой для безопасности, для дискуссий по Женевских безопасности, дискуссий. да, так называемых женевских. То есть, Да. по сути, новой Женевой будет. Вот я хотела бы вот тут понять ваши отношения. Как вам кажется, что мы приобретаем и что мы теряем вот в этом? Ну, это зависит от того, как будет воспринято это Грузией и вот этими международными организациями, которые являются посредниками. Но, к сожалению, этот конфликт теперь уже, как мы все знаем, после того, как Саакашвили вот эту начал такую вести пропаганду, они это воспринимают как российско-грузинский конфликт. А для нас это абсолютно неприемлемо. И вот я знаю, что участники женевских дискуссий, наши сотрудники МИДа, депутаты, они очень недовольны были всегда тем, что голос Абхазии там фактически не слышен. Но они какие-то вот личные разговоры там ведут обычно с какими-то дипломатами, но, к сожалению, это ничего не меняет, никакого результата нет. И вы же знаете, что Саакашвили пропагандирует вот эту оккупацию Абхазии России. Это вообще просто безумие какое-то. Но вам кажется, что в Минске что-то изменится, и нас там станут слышать больше, те же, если будут те же участники? Да, конечно. Если будут те же участники, само вот это вот сам вот перевод вот этого, этих дискуссий в Минск, это уже как-то вот я позитивно бы воспринимала. Я слышала, например, другие какие-то отклики, что это как-то понижает статус. Вот многие об этом говорят, по крайней мере, наши недоброжелатели. Ну, для нас этот статус, в смысле то, что сейчас в Женеве происходит, к сожалению, уже столько этих
ну, имели место столько встреч, но, к сожалению, это же ни к чему не привело абсолютно. И до сих пор никто не признал, ну, вот из этих западных организаций, никто не признал, что это была грузино-абхазская, грузино-осетинская война. И это говорит о том, что эти женевские дискуссии, я не говорю, что надо от них отказаться, если другого ничего не будет. Но если получится, надо вот переформатировать это в какой-то другой формат. И вообще, в принципе, мне кажется, из вот этого всего не следует, что женевские дискуссии полностью отменены. Возможно, это будет какая-то альтернативная или параллельная площадка. Такое вы предполагаете? Ну, может быть и так. Я не против этого. Если наши дипломаты, наш МИД, если считают, что надо сохранить и женевские дискуссии, я с этим не могу спорить. Все-таки я не дипломат. Да, понимаю, Наталья Нуриевна. К другому вопросу. Вот сейчас также говорят о союзном государстве. Да? Это такая повестка, которая сейчас, скажем так, набирает обороты. И очень многие обеспокоены тем, что вот когда они слышат эту фразу «союзное государство», сразу представляется, что мы опять вступаем в какие-то там союз, да, и при этом теряем свой суверенитет. Так ли это? Вот, нет, с точки зрения... насколько мне известно, союзное государство – это совсем другое. Это не то, что Советский Союз был. Это государство все сохраняют свой суверенитет, свою независимость, и никто не может им ничего диктовать. Просто они сотрудничают с другими вот этими постсоветскими государствами. Так что я в этом ничего плохого такого не вижу. Понятно. То есть ни о какой, скажем так, вот, опасности для суверенного абхазского государства вы в этом не усматриваете? Конечно, нет. Если и Белоруссия хочет тоже, она готова войти. Я не думаю, что Белоруссия согласилась бы, если это означало бы утерю независимости. И другие государства есть, которые готовы тоже войти в это союзное государство. И я думаю, если Абхазию тоже туда включат, это уже будет означать, что мы полноценная независимая республика. Понятно. Наталья Нуриевна, большое спасибо, что пришли сегодня и ответили на наш вопрос. К другим темам. Межправительственное соглашение, которое откроет возможность для начала строительства аэропорта в Сухуми, власти Абхазии рассчитывают подписать с Россией в марте-апреле этого года. На пресс-конференции в четверг президент Абхазии Аслан Бжаня рассказал журналистам, что потенциальный инвестор уже завершил проектно-изыскательные работы. Госэкспертиза проекта должна быть завершена в апреле, сообщает издание ТАСС. Напомним, что вопрос восстановления Сухумского аэропорта обсуждался на встрече президентов России и Абхазии в Сочи в ноябре 2020 года. Воздушная гавань расположена в 18 километров от абхазской столицы. В советский период обслуживала до 1000 пассажиров в сутки зимой и до 5000 летом. С момента окончания Отечественной войны народы Абхазии 92-93 годов и по сей день решением международной организации гражданской авиации аэропорт был закрыт. На этом сегодня все. Мы будем продолжать держать руку на пульсе событий. До новых встреч в эфире.